Я, по крайней мере... <клышко> <клышко> да, на данный момент у нас такой очень маленький список, что, чтобы вы знали, он постоянно расширяется. Оп, идея! Все, расширяем список. Так, делаем топ, расширяем список. Ваша идея? Расширяем список. Так. Мы проводили уже литературные вечера. Кто не присутствовал? Илья. Даша. Постоянный <клышко> крем. <клышко> все отлично. Вот. Буду вам продвигаться в этом. Немножко как вы слышали, что у нас художники, кто приходил, что занимаются рисунками. Решили сделать маленькую выставочку. Объединить что-то работы. И было, вот. вот, вот я делаю тут, и тут, и вот здесь по сути. Самая реклама, самая реклама. Вот. Есть вариант проводить батлы. Как уже говорил. И те, чтобы у нас было, знаете, чтобы. Не было такого расслаблена. Я тут подпишу что-нибудь, ну просто так. Ну, чтобы какой-то напор, чтобы продвигаться в своем творчестве. Привет, Катя. Ближе. Не-не-не. Ближе, ближе, ближе. ближе, ближе, да. ближе да. да. вот, вот, По поводу батлов всех. Кстати, сразу хочу предложить вам и подготовиться. Я, э, ну, у меня есть целенаправленные вещи, которые я хочу делать. Опять же с помощью организации, чтобы мы правильно делали. Один из таких вопросов это наш кинотеатр Жовтын, который до сих пор стоит. Единственное место еще, где можно восстановить кинотеатр. И сделать, как я его назвал, культурно-развлекательный центр, где можно будет прийти и именно заниматься культурой, не торговлей. Потому что все, что называется торгово-развлекательный центр, это чисто торговля с какими-то там, а я хочу, культурно-развлекательный центр, где будет и живопись. И поэзия, и литература, и кукольный театр, и театр, и кинотеатр. То есть, чтобы это был такой центр, куда можно прийти 24 часа в сутки, чуть ли не так. Это все работало, это все вращалось, это все крутилось. То вот через субботу, то есть или 1 или 2 мая, пока вот приблизительно планирую эту акцию э, сделать э, с анкетами. Разработка анкет поручена двум товарищам нашим, Вере и Саше. Для того, чтобы были разработаны анкеты, и очень сильно мне там нужны волонтеры, ребята, которые смогут быть там рядом, которые будут читать свои стихи, если они готовы это сделать, показывать свои художественные работы, прозу. Нет вопросов. Но в то же время с помощью этих анкет опрашивать всех наших жителей, которые будут проходить в это время, там, общаться с ними и составить список, который я, как помощник депутата Верховной Рады, как человек, который вроде бы как при делах, имеющий определенные полномочия, положу на стол нашему мэру и скажу, вернуть кинотеатр Жовты в коммунальную властность, восстановить кинотеатр, сделать культурно-развлекательный центр, потому что этого хочет громада Миста. Это необходимо. Такая акция, открыто все будет. Будет стоять аппаратура, можно будет петь, танцевать, все что угодно. То есть все будет Хоть свободно. Фокусы Хоть фокусы показывать. Вот. То есть я хочу начать ее, к примеру, в 10 часов утра и закончить в 10 часов вечера. 12 часов, как говорится, сплошного творчества, свободного, открытого. То есть любой человек может подойти, любой человек может спеть, любой человек может рассказать, любой человек может высказать свою точку зрения. Считаю, что самое лучшее, что может быть вообще у людей, это свобода общения. Когда ты открыто можешь выйти и высказать свою... Да, Саша. Надо еще ж найти этих людей в первую очередь. А вот я поэтому и сказал, что у вас должна быть ответственность. Ну, да. Если ты амбициозный человек, приведи 10. Тех, которых ты найдешь и которых ты поведешь за собой. Ты же сказал, я хочу вести за собой людей. Хотят, в первую очередь, вот. Вот здесь возникает вопрос. Я опять же возвращаюсь к вопросу, как вы считаете, есть необходимость в создании такой организации в городе? Или это просто чепуха? Конечно, здесь. Все. Здесь согласились, грубо говоря.